1 січня 2012 року українські оператори кабельних мереж були вимушені підвищити ціну на свої послуги або взагалі припинити трансляцію найбільш рейтингових російських телеканалів. Це сталося через те, що провайдери кабельного телебачення повинні платити посередникам, які забезпечують показ російських телеканалів на території України неабиякі гроші. Причому сплачувати провайдерам, а відповідне глядачам доводиться навіть за державні телеканали з сусідньої країни. Передусім, це стосується першого каналу ТРТР. Ставники телекомунікаційного бізнесу зазначають, через жагу посередників, а іноді окремих провайдерів до збагачення страждають глядачі. Тяжова критична ситуація складається на ринку кабельного телевідення в Україні. Существують зговор між провайдерами, посередниками, так називаємо операторами телевізійними, які представляють послуги, посредничні услуги на території України російських телеканалів. предоставляют за огромные деньги. Соответственно, наживаются на этом и посредники, и наживаются на этом провайдеры. Я как директор, как представитель одного из кабельных операторов, как кабельного телевидения, могу сказать, что наши люди могут смотреть российские телеканалы бесплатно. Российское правительство, российская сторона отдает эти каналы безоплатно всему миру. Но только на территории Украины эти каналы продаются посредниками за сумасшедшие деньги. Люді зробити не мільйони. Що робити простим українцям, які бажають дивитися російські телеканали? Відповідь на це питання дали члени ініціативної групи, які зорганізували збір підписів під відкритим листом до президента Росії Дмитра Медведєва та прем'єр-міністра Володимира Путіна, аби вони допомогли забезпечити безкоштовну трансляцію в українських кабельних мережах російських державних телеканалів. Спочатку підписи збирали у Харкові, тепер черга чугуєва. За несколько дней было собрано близько пів тысяч подписей, и это не удивляет, поскольку российские телеканалы там користуються неабиякою популярностью. Я всегда там, ну, интересные передачи, я всегда смотрю то новости по России. У меня, у меня в России родственники живут. Первый РТР. Все русские смотрим, Смотрим. Мы смотрим российский ОРТ всемирная сеть, Россия, НТВ. Ну и все больше наскабельное других российских нет. Что значит для вас эти каналы? Как, ничего себе что. Ну очень нравятся передачи, очень там новости постоянно смотрим, там доброе утро всегда на работу собираемся смотрим, там фильмы интересные, передачи тоже как бы очень устраивают эти каналы, очень нравятся. Я смотрю русские каналы, они мне очень нравятся, РТР. Орт, детский канал. У меня маленький ребенок, детский каруселька, ну интересные программы. А ребенок смотрит мультики интересные, передачи всякие детские. Но вы знаете, кабельные каналы у нас из-за чего мы кабельные подключили, чтобы смотреть российские каналы. Это не только я. Мы смотрим программу новостей. Арт ртр смотрим Тв центр. Я скажу сейчас, самые интересные каналы первой русской национальной, РТР нормальный, НТВ нормальный. Был очень хороший канал ⁇ Ностальгия ⁇ и тут почему-то убрали, убрали, нет. Я с России, мне вот так они нужны. У меня вся родня там живет. Что я вам скажу за русский канал? Я с удовольствием его смотрю каждый день. Во-первых, там есть интересные передачи для меня. Теперь есть интересные газеты, фильмы, поэтому я очень и очень хочу, чтобы этот канал работал всегда и всюду. За за что? За то, чтобы я смотрел российский канал. Вот. Потому что я вырос в России, я служил в России, отдал 28 лет армии российской СССР и хочу смотреть этот канал. И ни в коем случае не отключайте, россияне. Я к вам обращаюсь. Не отключайте этот канал. Я хочу смотреть этот канал. Мы смотрим и украинские каналы с удовольствием, но желательно бы смотреть и русские каналы. Ну, как бы хотелось смотреть российские каналы. К людям должна доходить информация. Нормально, если их уберут. Что тогда? откуда мы будем информацию черпать? Мне, допустим, важны они, как да, бы, я удовольствием да, смотрю. Да, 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 да. Интересно, вот, чем живут в России. У меня там родственники живут. Почему бы и нет? Я бы хотела посмотреть. Там разные программы познавательные по российским каналам. Я, я за русские каналы. Я хочу, чтобы они были. Да ну все смотрим. Мы Малахова смотрим, пусть говорят смотрим, жди меня смотрим, все смотрим. Мы сильно там идут. Пусть не убирают, Кус не убирают. Я смотрю их с удовольствием. Как вы считаете, зачем нужно смотреть русские каналы? Чтобы быть в курсе событий. Что делается, не а зачем только у нас. Люди, а зачем люди изучают другие языки? Чтобы понимать других людей, чтобы изучать их культуру, жизнь и все остальное. Я думаю, чем больше человек знает, от этого на лупе не становится. Да ну их много кто смотрит, их очень много людей смотрят, русские каналы. Наразі під відкритим зверненням до керівництва російської держави підписалися представники кількох громадських організацій Чугуєва. серед них і Чорнобильці. Ми всі Чорнобильці в основному підтримуємо російські канали. Ми їх вважаємо. Ми, звісно, дорожимо цими каналами. Ми маємо спілкуватися, тим у нас у всіх родственників Росії. Ми повинні знати, що там робиться. Вже зараз можна впевнено сказати. Проблема спекуляції на мовленні російських телеканалів в Україні набула широкого розголосу. Тем, чи звернуть увагу на це очільники Росії, покаже час.